Вытягивать ее немного или не надо? Да не надо, он сам ее закатит. Сама закатится, да? Там лебедка. Да я просто спросил, говорю, не надо помогать толкать. Она тянет сильнее, чем мы втроем. Ух ты! Хе-хе. О. Самое интересное его... О! Вот он лежит. Камень. Сейчас где-то... Ага, вот он. Вон он, камушек лежит. Его даже и не видно так.